On y va. Alors, je suis ingénieure en formulation des produits alimentaires et cosmétiques. J'ai fait mes études en France, dans une université à Dijon, et j'ai rejoint l'équipe Trading Point depuis 2021 et je travaille depuis 6 ans dans le secteur du bien-être. Итак, меня зовут Джоанна Жак, я инженер-технолог пищевых и косметических продуктов. Училась я во Франции в университете в Дижоне и уже более 6 лет занимаюсь производством продукции как косметической, так и пищевых добавок. C'est parti. Donc, suite à votre demande, en fait, nous avons constaté que vous avez besoin de mieux comprendre sur quoi se basent les calculs de naturalité des cosmétiques. Donc, nous allons voir aujourd'hui une partie assez technique et je vais essayer de mettre des mots simples pour que ce soit clair pour tous. Уважаемые коллеги, мы поняли по вашим многочисленным просьбам, что вы хотели бы лучше понять, на чем основаны расчеты натуральности косметических средств Project V. То есть почему мы, в принципе, можем утверждать, что эти средства натуральные. И сегодня мы рассмотрим с вами несколько сложную техническую часть вопроса, но я постараюсь использовать более простые слова, чтобы вы все прекрасно поняли. Donc, tous les produits de la gamme Project V, les 5 produits, MD, MH, MN, MS et MY, sont construits autour d'un cœur d'ingrédients, la glycérine végétale, l'extrait de figue, l'extrait de ginseng, l'extrait de ginkgo et le bakuchiol. Et dans chaque produit, nous avons ajouté un ingrédient avec une étude clinique pour cibler l'action de chaque produit. Вы уже прекрасно знаете, что все 5 продуктов, которые входят в линейку Project V, то есть это дневной крем, крем для рук, ночной, сыворотка, крем для кожи вокруг глаз, они все построены, созданы вокруг ключевых компонентов, таких как растительный глицерин, экстракт инжира, экстракт женьшеня, экстракт гинкобилоба, бакучол. Но в каждый продукт мы добавили ингредиент с доказанным клиническим результатом, прошедший клинические исследования, который усиливает во много раз действие каждого продукта. Donc, avant d'expliquer les calculs d'origine naturelle des produits, il est important de comprendre la liste des ingrédients sur le packaging. Donc, la liste est indiquée selon la nomenclature INCI, c'est le nom officiel que nous avons l'obligation réglementaire d'écrire sur le packaging. Но прежде чем мы с вами погрузимся в расчеты натурального происхождения продуктов, нам очень важно понять, что же у нас написано на упаковке, да? То есть это список ингредиентов на упаковке, он указывается в соответствии с номенклатурой, которая называется INCI. Это такое официальное название, которое мы по закону обязаны указывать на каждой упаковке косметических средств. Donc, cette nomenclature est utilisée depuis très longtemps, depuis 1973. Elle est aujourd'hui très largement répandue. Je dirais même elle est plus qu'obligatoire en Europe. Et le nom INCI est utilisé dans tous les pays d'Europe, mais aussi aux États-Unis, aux USA, donc au Japon et en Chine, par exemple. Donc, quand on regarde la désignation INCI, ça peut être difficile à décrypter pour une personne qui n'est pas initiée ou pour quelqu'un qui n'a pas fait d'études de chimie, mais cela ne signifie pas que le produit, l'ingrédient, est un ingrédient chimique ou de synthèse. И вот эта номенклатура датируется 1973 годом и в настоящее время очень широко используется по всему миру. То есть в Европе это обязательная номенклатура, но также ее используют в европейских странах, в США, Японии и Китае. И обозначение INCI, то есть вот как согласно этой номенклатуре указывается на упаковке тот или иной ингредиент, непрофессионалу бывает часто очень сложно расшифровать, да, если вы не изучали химию или ботанику в университете. Но, несмотря на то, что вот это вот название иногда бывает
пугающим, это не означает, что продукт является ингредиентом, полученным в результате химического синтеза. Donc, par exemple, pour illustrer ce que j'ai dit, le sel que vous utilisez à table a le nom INCI, sodium chloride. Donc, cela peut paraître synthétique, très chimique, et pourtant, c'est le même sel que vous utilisez pour assaisonner votre plat dans l'assiette, ou c'est le même sel que vous trouvez dans l'océan quand vous allez vous baigner. Сейчас я приведу несколько примеров, и вам сразу все станет понятно. Например, соль, которую вы используете в пищу, согласно вот этой номенклатуре INCI, называется хлорид натрия. Да? Звучит так химически, вообще непонятно, что это такое, а на самом деле это обычный натуральный пищевой продукт, соль, которую вы используете в пищу, соль, которая растворена в морской воде, то есть это абсолютно натуральный продукт. Donc, dans différents produits de la gamme Project V, dans la crème main par exemple, ou dans la crème de jour, ou même dans la crème de nuit, vous pourrez retrouver le nom INCI caprylique triglycérides. Et en fait, ce sont des lipides à chaîne moyenne, tout simplement. И точно так же в различных кремах нашей линейки, например, если вы посмотрите упаковку крема для рук, крема для дневного или ночного крема, вы увидите, например, там написано каприловый триглицерид. Это согласно номенклатуре INCI. Да? А на самом деле это просто липиды, жиры, среднецепочечные, то есть абсолютно продукты натурального происхождения. Ils sont présents dans la nature et donc on les extrait de l'huile de coco et ils vont servir dans les crèmes à apporter de l'onctuosité. Et ces mêmes lipides peuvent être aussi utilisés en nutrition parentérale, c'est-à-dire une solution complète en nutriments qui est directement injectée dans le système digestif en milieu hospitalier lorsqu'il est impossible de s'alimenter par la bouche. То есть вот то, что написано, да, по номенклатуре INCI каприловый триглицерид, это просто липид, полученный из кокосового масла, который используется для придания крему его вот маслянистой, такой бархатистой, пышной, роскошной структуры. Это те же самые жиры, липиды, которые используются в парентеральном питании, то есть в обход кишечного тракта. Это комплексный питательный раствор, который вводится непосредственно в пищеварительную систему в условиях стационара, если питание пероральное, то есть через рот, оно невозможно по каким-то причинам. Donc, la norme ISO, qui signifie International Organization for Standardization, 16128, est une norme pour les ingrédients cosmétiques. En fait, elle est aussi une norme pour les produits finis. L'objectif de cette norme, c'est d'élaborer et de publier des normes internationales. Ce n'est pas une certification, c'est une réglementation. Итак, существует такой вот стандарт ISO 16128. Да, что это такое? Это стандарт для косметических ингредиентов и готовых косметических продуктов. Целью его является разработка и публикация международных стандартов. Таким образом, это не сертификация, а именно стандарт. Donc, cette norme, elle réglemente la méthode de calcul. Donc, ce sont des indications numériques pour déterminer le degré d'origine naturelle de l'ingrédient et du produit fini. Donc, dans nos calculs, en tant que fabricant de cosmétiques, nous sommes obligés d'utiliser ces outils. Данный стандарт регламентирует метод расчета, и в нем даны точные числовые указания, как определить степень натуральности происхождения того или иного вещества. И в своих расчетах мы обязаны использовать указания стандарта как производителя косметики. Et donc, pour connaître la teneur de naturalité d'un produit fini, il faut remonter le fil de tous les ingrédients qui composent ce produit. Et puis, ensuite, de comment chaque ingrédient est fabriqué.
Чтобы узнать, например, сколько в готовом продукте, например, в готовом креме содержится ингредиентов натурального происхождения, нужно отследить каждый отдельный ингредиент, а затем то, каким образом он был произведен. Et donc, c'est la synergie de la naturalité de chaque ingrédient qui permet d'obtenir un indice de naturalité élevé pour le produit fini. Donc, par naturel, on entend végétal, animal, minéral ou provenant de micro-organismes. Donc, par exemple, le bakuchiol est végétal, la cire d'abeille est animale, l'eau, c'est minéral, et les saccharides sont issus de fermentation de micro-organismes. Et donc, en fait, tous ces ingrédients sont naturels. И именно вот эта синергия натуральности каждого ингредиента крема позволяет нам получить высокий индекс натуральности конечного продукта. Что такое натуральное? Да? Под натуральным мы понимаем растительное, животное или минеральное происхождение. Например, бакучол имеет растительное происхождение, пчелиный воск – животное, вода – минеральная, да, а полисахариды получены путем ферментирования растительных веществ. То есть все эти ингредиенты являются натуральными. Donc, prenons l'exemple sur un ingrédient qui est très connu, qui s'appelle le beurre de karité, que vous retrouvez sur l'étiquette indiqué comme Butyrosphagnum parkii shea butter. Давайте вот для примера возьмем вот одно из самых известных косметических средств, вы его точно все знаете, под названием масло карите, масло ши, да, которое на этикетке вы увидите со странным таким названием Butyrosphagnum parkii. Donc, nous prenons en compte le mode de fabrication du beurre de karité. C'est totalement mécanique. Nous prenons en compte les autres ingrédients qui interviennent dans la fabrication et il s'agit d'une approche très minutieuse de la fabrication de l'ingrédient. Donc, les procédés mécaniques, le broyage et les solvants utilisés de l'eau sont utilisés sans modification chimique de l'ingrédient. Et ainsi, le résultat est un score élevé. И когда мы определяем, натуральное это вещество или ненатуральное, мы учитываем способ изготовления масла и все ингредиенты, которые идут на его производство. То есть это очень тщательный подход к изготовлению этого ингредиента. Например, в изготовлении масла ши используются только механические процессы, да, например, измельчение, и только натуральные растворители, вода, спирт, без какой-либо химической модификации ингредиента. И поэтому мы получаем вот этот вот высокий индекс натуральности и можем утверждать, что это абсолютно натуральное вещество. Donc, si un solvant non naturel est utilisé, issu de la pétrochimie, alors la catégorie finale de l'ingrédient ne sera pas naturelle. De même, si un mode opératoire, un procédé qui modifie chimiquement l'ingrédient est utilisé, l'ingrédient ne sera pas naturel. Si un ingrédient contient un conservateur de synthèse, même en faible proportion, alors l'indice va baisser. Таким образом, если, допустим, в производстве используется не натуральный растворитель, а полученный, да, из продуктов нефтехимии, то конечный ингредиент не будет относиться к натуральным. Опять же, если продукт содержит синтетический консервант, даже в очень низкой пропорции, все равно его индекс натуральности снижается, и мы не можем говорить о его полной натуральности. Donc, cette analyse rigoureuse, elle est faite pour tous les composants de chaque produit de la gamme Project V. Et c'est ainsi que nous obtenons les résultats des indices de naturalité pour chaque produit. То есть и вот такой строгий анализ проводится для каждого вида сырья, который входит в состав продукции Project V. И это позволяет нам получить индекс натурального происхождения для каждого ингредиента. Donc, avant de voir le détail des calculs, on va essayer de comprendre comment ça se fait. Donc, vous pouvez voir dans le schéma l'ordre des calculs. Donc, on doit d'abord évaluer
l'indice de chaque ingrédient dans la formule. Ensuite, on prend en compte le procédé de fabrication de l'ingrédient et les matières premières qui rentrent dedans. То есть прежде чем мы с вами посмотрим на уже произведенные расчеты натуральности, давайте все-таки поймем вот эту формулу, как производятся эти расчеты. То есть сначала мы вычисляем индекс каждого ингредиента, да, индекс натуральности, потом этот индекс умножается на объем включения ингредиентов в формулу, учитываются механизмы обработки, механизмы, соответственно, другие какие-то вещества, которые входят в продукт, и таким образом мы получаем с вами индекс натуральности каждого продукта. C'est comme ça qu'on obtient l'indice de l'ingrédient et le score maximal est de 1. Et si l'utilisation de procédés mécaniques ne transforme pas l'ingrédient, alors l'indice sera de 1. Si l'ingrédient n'est pas chimiquement transformé de son état naturel, l'indice sera de 1. Si on utilise des solvants naturels tels que de l'eau, par exemple, alors l'indice sera de 1 aussi. Et ensuite, on multiplie cet indice par la proportion de l'ingrédient dans le produit fini. Et donc, on obtient l'indice du produit fini. Таким образом, максимальный ингредиент натуральности может быть 1, да, то есть если продукт переработан, если ингредиент переработан только механическим путем и никак не повреждена его формула, значит его индекс будет 1. Если не были использованы никакие химические растворители, да, никакие продукты нефтехимии, то тоже у него ингредиент будет 1. Если никаким образом не повреждена изначальная формула ингредиента, то индекс его натуральности будет 1. Это самый высокий индекс. Donc, on va passer à l'analyse détaillée maintenant des produits de la gamme. On va démarrer par le sérum, qui est un produit des plus importants des soins du visage. Et donc, sachez que les méthodes de calcul pour tous les autres produits sont exactement les mêmes parce qu'elles sont imposées par la norme à laquelle nous devons respecter. Давайте мы тогда сейчас посмотрим, перейдем к детальному анализу средств, входящих в линейку. Начнем с сыворотки, потому что это ведущий продукт линейки. И вы обратите внимание, что для других продуктов применяются те же методы расчета, потому что это те нормы, которые диктуют нам вот этот стандарт. Donc, ici, vous pouvez voir un extrait de la partie pour le sérum que nous allons voir par la suite plus en détail. Итак, здесь представлена схема подсчета для сыворотки. Сейчас мы с вами ее более детально рассмотрим. Donc, dans le tableau, vous pouvez voir le nom commun de l'ingrédient. Ensuite, l'indice d'origine naturelle de chaque ingrédient en vert. Et en rouge, vous pouvez voir le pourcentage d'incorporation de l'ingrédient dans le produit. Et dans la colonne en marron, vous voyez la multiplication que nous devons faire pour savoir quelle est la contribution de l'ingrédient dans le produit. Итак, в первой колонке вы видите общее название ингредиента, который входит в состав продукта. Да? Затем вот зеленого цвета индекс натурального происхождения продукта. Дальше красным в третьей колонке вы видите процент содержания этого ингредиента в конечном продукте. И вот в следующей, предпоследней колонке вы видите вот это умножение, которое мы производим, да, когда мы умножаем индекс натурального происхождения продукта на содержание ингредиента. Donc, c'est ainsi que nous faisons les calculs pour chaque produit. Donc, pour mieux comprendre maintenant, nous allons voir produit par produit les calculs de naturalité qui ont été effectués ainsi que la composition détaillée de chaque produit. То есть таким образом мы производим подсчет натуральности каждого ингредиента, входящего в продукт. И сейчас мы с вами очень подробно рассмотрим несколько продуктов линейки для того, чтобы вам было все абсолютно понятно.
Donc, vous avez ici le tableau qui vous indique la composition exacte du sérum et qui reprend les mêmes colonnes que nous avons vues précédemment. Сейчас в таблице вы видите абсолютно полный состав с указанием всех ингредиентов, входящих в сыворотку, и вы видите те 4 колонки, которые мы с вами только что, значение которых мы с вами только что поняли. Et donc, pour obtenir l'indice d'origine naturelle du sérum, donc le produit fini, nous faisons la somme de la dernière colonne où il y a le chiffre, et c'est ainsi que le total est de 97,52% d'ingrédients d'origine naturelle. То есть вы видите, что мы подсчитали индекс натуральности каждого продукта, каждого ингредиента сыворотки, умножили его на процент содержания этого ингредиента в конечном продукте и в итоге просуммировали все значения в предпоследней колонке, да, и у нас получилось, что сыворотка у нас на 97,525% абсолютно содержит натуральные вещества. Donc, on va prendre l'exemple de la deuxième ligne, un ingrédient important qui s'appelle la glycérine. Donc, il faut savoir que la production de glycérine est très respectueuse de l'ingrédient et c'est pourquoi son indice est de 1, en utilisant des procédés mécaniques qui ne transforment pas le produit. Давайте с вами для примера возьмем вот вторую строчку в этой таблице, например, глицерин. Да, производство глицерина, оно очень тщательно, полностью соответствует натуральному ингредиенту, то есть его индекс равен 1. Donc, dans le sérum, nous utilisons 8,68% de glycérine. Et donc, l'ingrédient, la glycérine, contribue à hauteur de 8,68 fois 1 dans le produit fini. В сыворотке мы используем, то есть содержится 8,68% глицерина, поэтому мы умножаем, соответственно, индекс естественного происхождения ингредиента, равный 1, на вот это количественное содержание и получаем 8,68 для объема ингредиента в готовом продукте. Donc, prenons ensuite l'exemple de la cinquième ligne, qui est la gomme de xanthane, qui va servir à épaissir un petit peu la crème et donner de la texture. Et donc, son indice est de 0,85. Pourquoi? Parce qu'on utilise dans la production un solvant qui est issu de pétrochimie dans la fabrication, l'extraction de la gomme de xanthane de la nature. Et donc, ensuite, on fait 0,85 fois 1,25, qui est la quantité de gomme de xanthane qu'on utilise, et c'est la contribution de cet ingrédient au produit fini. Давайте еще разберем один пример, где у нас индекс равен не единичке. Вот, например, 5-я строчка, ксантановая камедь. Да? В продукте он используется для того, чтобы крем был более плотным, с более такой приятной текстурой. Ксантановая камедь, индекс ее натурального происхождения 0,85, потому что в получении ксантановой камеди мы используем небольшой процент растворителей нефтехимического происхождения. И таким образом ксантановая камедь, индекс ее натуральности немного снижается из-за этого, но ее содержание, соответственно, 1,25, умножаем эти составляющие между собой и получаем содержимое ингредиента в готовом продукте, равное 1,06. Donc, vous pouvez voir que dans la dernière colonne, il y a l'origine naturelle ou l'origine synthétique. Et en fait, seulement 3 ingrédients dans toute la formule sont synthétiques. Le reste des ingrédients sont d'origine naturelle, présents dans la nature. В последней колонке вы видите, да, категорию, то есть к какому в итоге ингредиенту относится к какой категории относится тот или иной ингредиент, натуральный или синтетический. И вы видите, что в составе сыворотки всего лишь из всех ингредиентов всего лишь 3 синтетических ингредиента.
Donc notez, s'il vous plaît, qu'un ingrédient peut être composé d'une ou plusieurs matières premières. Donc la liste de toutes les matières premières est indiquée dans la liste INCI. C'est celle que vous retrouvez à droite du tableau et c'est celle que vous retrouvez aussi sur le produit, au dos du produit. Et donc, la liste INCI correspond à toutes les matières premières de la formule qui sont indiquées dans l'ordre décroissant de la quantité utilisée. И я прошу вас обратить внимание на то, что один ингредиент может состоять из одного или нескольких компонентов сырья, а список всех компонентов сырья приведен в списке INCI под таблицей. И список INCI соответствует всем сырьевым составляющим формулы, указанным в порядке убывания содержащегося количества. Это как раз то, что вы можете видеть на упаковке. Nous allons passer au produit suivant. Давайте перейдем к следующему продукту. Donc, la crème de jour. Comme expliqué précédemment, on se base toujours sur la norme ISO pour le calcul. Donc, c'est toujours le même tableau et on peut voir que l'indice de la crème de jour est très élevé, donc 98,68%. Давайте посмотрим на состав дневного крема. Мы уже говорили с вами о том, что при расчете индекса натуральности мы основываемся все на том же стандарте ISO. И здесь вы видите в таблице название всех ингредиентов и индекс натуральности происхождения каждого ингредиента, что в итоге дает нам очень высокий индекс натуральности самого уже финального продукта дневного крема. Вы видите, что он превышает 98%. Donc, comme je vous l'ai indiqué précédemment, nous prenons en compte la source de l'ingrédient, telle qu'elle est présente dans la nature, les méthodes de fabrication et les solvants qui sont impliqués. Et donc, cela nous permet d'avoir un produit avec seulement 5 ingrédients qui sont considérés par la norme comme synthétiques. De plus, ils sont utilisés dans des très faibles pourcentages. Мы уже говорили с вами, но давайте еще раз повторим, да, что согласно этому стандарту ISO мы учитываем источник происхождения ингредиента, методы производства ингредиента, растворители, которые были применены в производстве ингредиента. И таким образом мы видим с вами потрясающий продукт, в котором всего лишь 5 ингредиентов, которые признаны синтетическими, и при этом вот такой вот высокий индекс натуральности. Donc, il est utile de mentionner que même si certains ingrédients peuvent sembler très chimiques, pour une personne, c'est normal pour une personne qui n'a pas étudié la chimie. Donc, ils sont totalement d'origine naturelle. Par exemple, les triglycérides C18 que vous pouvez voir à la 5e ligne sont des triglycérides d'acide gras. Et donc, c'est une molécule qui est naturellement présente dans la nature. И тоже, когда вы смотрите на состав, да, который указан на упаковке, или вы рассказываете об этом клиентам, или кто-то вас спрашивает, стоит упомянуть, что некоторые названия, согласно номенклатуре INCI, для человека, который никогда не изучал химию, кажутся совершенно такими вот химическими. Да? Например, вот в 5-й строке мы с вами видим триглицериды С10-18. Что это такое? Это всего лишь триглицериды жирных кислот, то есть жирные кислоты, вещество абсолютно естественное, натуральное, содержащееся в естественной среде. Donc, c'est le cas aussi du citrate de stéarate de glycéryl qui a un indice de 1 et dont le nom, en fait, correspond aux classifications qu'on utilise dans la science en chimie. То же самое мы можем сказать, да, про такое вот название глицерил, стеарат, цитрат. Оказывается, это вполне себе естественное вещество натурального происхождения, содержащееся в природе. Donc, nous allons passer maintenant à la crème de nuit. Давайте перейдем сейчас к ночному крему.
Donc, pour rappel, le score maximal de chaque ingrédient est de 1. Donc, vous pouvez voir que nous avons beaucoup de 1 et ça permet d'avoir un indice sur le produit fini de presque 99% d'ingrédients d'origine naturelle. Я хочу еще раз напомнить вам, да, что максимальный индекс натуральности каждого ингредиента – это единичка. Если мы обратим внимание на вторую колоночку, мы с вами увидим очень много единичек, что в итоге дает нам индекс натуральности ночного крема, приближающийся практически к 99%. Donc, la quasi-totalité des ingrédients a un indice de 1 parce qu'ils ne sont pas transformés chimiquement, parce qu'on utilise des procédés mécaniques dans leur fabrication et donc, du coup, ils sont présents dans la nature et ainsi présents aussi dans votre crème de nuit. Еще раз хочу подчеркнуть, да, почему здесь так много единичек, потому что мы берем абсолютно естественные натуральные ингредиенты, мы их никак не химически не изменяем, мы не используем никакие химические там, продукты нефтехимии, никакие синтетические вещества, да, и эти продукты естественным образом содержатся в природе, и из природы они перекочевали в ваш ночной крем. Donc, pour rappel, les noms INCI que vous pouvez voir sur le produit, sur votre étui, qui sont indiqués tout à droite du tableau, sont les matières premières totales qui composent le produit. Et donc, un ingrédient qui est présenté ici peut être composé de plusieurs matières premières. И еще раз хочу вам напомнить, да, что вот посмотрите здесь в правой колонке вы видите перечисление именно всех веществ, всех элементов сырья, которые входят в тот или иной продукт. И напомню, что ингредиент один, да, перечисленный слева, он может soстоять из одного или нескольких элементов сырья, которые у вас перечислены на упаковке. Et donc, cette liste-là, qui peut paraître compliquée pour la compréhension, est totalement transparente par rapport à la composition, car c'est dans l'ordre décroissant des matières qui sont utilisées. Et cette liste-là permet d'avoir une uniformisation internationale de compréhension des ingrédients. Таким образом, однажды разобравшись вот в этой номенклатуре, однажды разобравшись в том, каким именно образом на упаковке указывается вот весь этот ингредиентный состав, вам будет очень легко читать упаковку, очень легко читать состав, потому что вы видите в убывающем порядке, какое сырье было использовано и сколько его там содержится. То есть для вас теперь это вообще не секрет. Donc, pour rappel, tout le reste des produits se base sur la norme ISO 16128, où en tant que fabricant de cosmétiques et aussi fournisseur d'ingrédients cosmétiques, nous devons respecter cette norme. И еще раз хочу подчеркнуть, что все косметические продукты, которые мы производим, соответствуют международному стандарту ISO 16128, который вы тоже должны знать и который применяется, который все ответственные производители применяют в своей практике. Et donc, maintenant, vous pouvez voir le tableau qui résume la totalité du pourcentage de naturalité de chaque produit. Donc, on peut voir que la crème de jour a un indice qui est très élevé, 98%, presque 99%. La crème main, 98,3%. La crème de nuit a presque 99% d'origine naturelle. Le sérum, lui, est à 97,5% et la crème contour des yeux, 98,77%. И сейчас на вот этой вот табличке вы можете увидеть
содержание, то есть индекс натуральности каждого продукта, входящего в косметическую серию Project V. Вы видите, что дневной крем для лица – это 98,68%, это уже практически округляем до 99%, да. Крем для рук тоже очень высокий процент, больше 98%. Крем ночной для лица практически стремится к 99%. Сыворотка 97,5%, и крем для кожи вокруг глаз 98,77%, это тоже практически уже 99%. Donc, il faut savoir que nous avons conçu la gamme de cosmétiques Project V pour vous offrir la meilleure alliance entre la science et la nature. Non seulement parce que nous avons choisi des ingrédients très naturels et aussi associés avec le cœur d'ingrédients qui est présent dans toute la gamme Project V. Et pour ces soins de la peau-là, nous avons fait des tests dermatologiques et donc il s'agit de protocoles élaborés et suivi par des spécialistes de la conformité produit et compatibilité cutanée, donc de la peau, par des toxicologues et des dermatologues dans des laboratoires indépendants français. Я хочу подчеркнуть, что весь ассортимент косметики для ухода за лицом серии Project V был разработан с тем, чтобы предложить вам лучший союз между наукой и природой. И не только в связи с преимуществами, связанными с основными активами каждого средства по уходу за кожей, но также все продукты были подвергнуты очень жестким дерматологическим тестам. Эти протоколы разработаны, отслеживаемые токсикологом, специалистами в области соответствия и совместимости кожи. Et donc, comme vu précédemment, l'origine naturelle des produits est calculée selon la norme ISO et nous avons fait le choix d'utiliser donc les ingrédients les plus naturels possibles pour vous proposer au minimum 97% dans les produits Project V d'ingrédients d'origine naturelle. И как вы увидели, индекс натуральности каждого продукта был посчитан, и мы при разработке этой косметики стремились к тому, чтобы выбрать самые натуральные, самые естественные ингредиенты для того, чтобы предложить вам продукт, в котором минимальное содержание натуральных веществ это превышает 97%. Et donc, nos produits ne contiennent aucun parabène et aucun silicone. Ils ont été testés sous contrôle dermatologique par des laboratoires indépendants et ont eu des résultats qui étaient totalement conformes. Формулы этих продуктов не содержат никаких парабенов, ни силиконов. Все продукты были протестированы под дерматологическим контролем независимых лабораторий, и эксперты вынесли заключение, что продукты не являются аллергическими, не являются раздражающими. Donc, les experts indépendants ont jugé les produits non irritants. Cependant, dans certains cas, il faut rappeler que des réactions peuvent arriver allergiques. Ce sont des réactions indépendantes à chacun et c'est une sensibilité individuelle. Несмотря на то, что экспертами установлено, да, что продукты не являются аллергенными, тем не менее вы должны понимать, что реакция каждого человека может быть индивидуальна. Поэтому иногда могут в частных случаях случаться некоторые реакции. Donc, ces réactions vraiment dépendent de la sensibilité individuelle de chacun. Et c'est pour ça que nous préconisons un test sur la peau à l'intérieur du poignet pour vérifier que vous n'avez pas de signes d'irritation, d'allergie au bout de quelques heures.
И поскольку эти реакции индивидуальны и их невозможно как бы контролировать, поэтому мы вам настоятельно рекомендуем, прежде чем начинать использовать крем, обязательно провести тест на аллергическую реакцию, да, вот на этой нежной части обратной тыльной стороны вашей ладони, чуть пониже ладони, да, нанести крем и подождать и посмотреть какое-то время, не будет ли у вас какой-то индивидуальной реакции. Donc, un autre paramètre qui est très important à prendre en compte dans l'utilisation des cosmétiques, c'est le mode d'emploi, la méthode et la zone d'application. Donc, par exemple, pour le contour des yeux, pour tirer vraiment le meilleur du produit et pour éviter de se retrouver avec les yeux gonflés, marqués, il faut absolument respecter la zone d'application, donc il y a un large cercle autour des yeux et non près des yeux. C'est vraiment un large cercle. И другим очень важным параметром, да, является метод использования и область применения. Например, для крема для глаз. Чтобы получить максимальную отдачу от продукта в области вокруг глаз и избежать того, чтобы ваши глаза опухли, необходимо обязательно соблюдать контуры зоны нанесения. То есть это широкий круг вокруг глаз, да, а не тереть непосредственно рядом с глазами. Ça peut paraître des petits détails sans importance, mais en fait, ils sont importants à garder en tête car notre gamme de produits est vraiment riche en actifs naturels. Et par exemple, la peau sous l'œil est beaucoup plus fine que la peau sur le reste du visage. Это может показаться такими как бы маленькими и неважными деталями, но на самом деле это очень важно, потому что наша косметика, линия Project V, она очень богата природными активами, а кожа вокруг глаз очень тонкая, поэтому очень важно соблюдать вот эти все рекомендации. Et donc, la quantité à appliquer est aussi importante dans la méthode d'application. C'est pourquoi nous allons dédier le prochain webinaire aux bons gestes du rituel de beauté. La date vous sera communiquée. Также важно не только способ нанесения, но и количество наносимого крема. Об этом можно говорить бесконечно, поэтому мы решили провести для вас еще один вебинар, посвященный правильным методам ухода за собой, вот этого ритуала красоты ежедневной. И в ближайшее время мы сообщим вам дату этого вебинара. Voilà, nous en savons plus maintenant sur la naturalité. J'espère que vous êtes devenus des experts. Je vous remercie de votre attention et j'espère vous revoir au prochain webinaire. Ну что ж, сегодня мы действительно рассмотрели очень интересный, сложный, важный вопрос по поводу натуральности. Я надеюсь, что вы теперь чувствуете себя экспертами в этой теме. И спасибо вам за внимание и с большим удовольствием увидимся на следующем вебинаре. Merci beaucoup. Passez une bonne journée. Большое спасибо, хорошего вам всем дня. А vous aussi. Merci beaucoup, Joanna. Ciao.